Так, ну что, мы выезжаем на Яузское водохранилище, точнее уже едем. Прицепили катер, загрузились, закупились и вперед. Прибыли мы на базу. Сейчас пойдем номерочек посмотрим дальше. Вот база, газончик. Вот этот домик у нас. Сейчас пойдем туда разгружаться и шашлыцы пожарим. Опа. Так, ну, крутяк, чё. Кухонька. Телек. И кровать. Я уже здесь был. И второй этаж. И второй этаж. Кровать. Кровать. И тумбочка. Классно. А вон она, Яуза. Сейчас потом поедем, слепанемся. Может, судачка получится поймать. Так, ну что, мы на воде. Ветер очень сильный. Не знаю, днем вообще адско раздувало. Ну и сейчас как бы так, барашки на воде есть. Вот, так что сейчас потихонечку будем перемещаться, пробовать. Может быть, что-то будет. Ваня вон уже зацепился. И сейчас будет монтировать заново приманочку. Так что погнали! Поставили матому зеленую, так как она первая попалась под руку на офсетничке. Нойс, такой зелененький цвет. Вода, кстати, мутная, хотя и дождей вроде не было, но вода что-то какая-то прям мутная-мутная. Рыбинку напоминает прям, так же качает на волнах. Что-то на базе ребята говорят, клев как-то подутих последние 2 дня. Посмотрим. Адские пни прям из воды торчат. Местность такая прям. Рельеф бугристый, видно прям. То стаскиваешь, то затягиваешь. И это за одну проводку несколько раз. То есть какая-то прям копанка или что там. Встали мы на новую точку. На той ничего не поймали. Так и остался только один зацеп и все. Ветер, конечно, сильный, хоть и вроде смотришь так, берега рядом, а все равно раздувает очень сильно здесь на ложке. И это, конечно, надо где-то прятаться от ветра, если не хочешь, чтобы сильно качало. Так что вот так вот. Сейчас будем здесь пробовать так. Коряжечка. Одиноко стоящая на свальчике. Может, что бахнет. Посмотрим. Поставил кейтэч. Такой сине-зеленый цвет, фиолетово-зеленый.
Присел какой-то малышоночек. Сначала был ударчик, короче, такой сильный. Но я не успел подсечь. И сделал еще 2 оборота, и кто-то присел. Это, наверное, окушок мелкий. Ну да. Но удар был в первую очередь с удачей изначально. Ну что ж. Первая рыба сегодняшнего вечера. Очередной мелкоопен клюнул. Вот. Это слишком мелкий для нас. Это не рыбинка, согласен. Рыбинские окуня это да. А их что-то какие-то маловато немножко. Давай, друг, гуляй. И судака позови сюда. Да, каждому. Так, вот так вот приманочку раз, засаживаем сюда, чтобы в коряге она не зашла. И что делаем? Забрасываем. Что делаем? Вот туда. Хоп. Так, ну что у нас? У нас номер 3. Закат уже совсем скоро. Выставились на 3-ю точку. Сейчас здесь будем пробовать и потом, наверное, поедем на базу. Короче, сегодня у нас 2 окуня, мелкого окуня и 1 мелкая щучка. Все отпущены подрастать. И 1 судачий ударчик был, но это небольшой судак был, скорее всего. Потому что не засекся. Народу много. На берегах вон полным-полно народу. Музон орет на всю. Короче, кто-то ловит рыбу, а кто-то слушает музыку. Закат, красотень какая. Вообще круто. И тепло. И здесь, кстати, ветра нет. Все-таки ветер вот дует с этой стороны, где лес. И с этой стороны ветра нет. Народу много. А рыбы мало. Да, в такую жару очень много еще отдыхающих просто, которые даже не ловят, а чисто приезжают так погудеть. Так, ну что, прибыли мы на пирс. Рано не поехали ловить, потому что у нас вчера вечером, прямо перед закатом, лебедка чуть-чуть сломалась. Трос намотала мимо барабана. Сейчас катер расчехляем и будем делать лебедку. Сейчас чуть попозже включу. Так, ну что, мы отплываем. Сделали лебедку, короче, мимо барабана веревка наматывается. Так, ну что, ветер опять, короче, адский. Но вариантов нет. Выходные только 2 дня. Так что поедем, попробуем что-нибудь. Поедем мы, наверное, на ту точечку, где вчера мы поймали там 2 окушка мелких и мелкую щучку. Может, что-то встало там побольше. Вода 23 градуса. Так, ну что, поклевочка у меня прям такой удар хороший, прям хороший. Но рыбка небольшая. Да, короче, вот такие вот судачарики. Оп, ушел. Вон он плавает. Хоп-хоп-хоп, давай. Молодец, сам свалился. Но это, короче, он сошел, потому что когда он клюнул, я потом начал включать камеру. Вот. И он, соответственно, плохо просекся. Релакс, копыта. 3,5. Вот такой цвет. Так что вот так вот, ребятки. Судачок и есть тоже.
Судачок есть. Продолжаем рыбачить. Что, был удар? Вот, у Вани удар был. Опа, и у меня сейчас опять удар был. Да, прям под лодкой бьет. О, ударчики пошли. Так это уже лучше. На офсет, конечно, засекаемость очень плохая, но тут на двойник не половишь, потому что сразу будет обрыв. Так что приходится чем-то жертвовать. Короче, ветер, жесть, волна вообще адская. Брызгает он на нас. Даже через стекло. Плывем назад на базу, потому что ветер очень сильный. Поднялся очень сильный ветер. Мы ушли с воды. Сейчас будем вытаскивать катер. Все, на берег и домой.